Дамы и господа, наши путешественники, добро пожаловать в Испанию. Наш самолет совершил посадку в аэропорту Жирона Коста Брава. Местное время 17 часов 40 минут. Разница во времени между Москвой и Жироной составляет минус 1 час. Температура воздуха в районе аэропорта плюс 33 градуса Цельсия. Для вашей безопасности и безопасности пассажиров, которые находятся рядом с вами, настоятельно просим вас оставаться в креслах с застегнутыми ремнями безопасности и не открывать багажные полки до прибытия самолета на стоянку и